Всем привет! Вы на канале Гертакот. Я вот только что встала. Блин, это капец. Сейчас по нашему времени 9:32. Я сейчас нахожусь дома, и я просто услышала, как моя крыса чихает. Я обыскала просто весь интернет, но так и не нашла, что делать, если крыса постоянно чихает. Джек, как вы знаете, у меня есть крыса. Я снимала недавно ролик «Мое утро с крысой». Так вот, ребят, и я не знаю, что делать. Подскажите мне, пожалуйста, в комментариях. Я очень буду вам благодарна. И что мне делать, и почему крыса чихает, я не нашла. Блин, ребята, это капец. У кого есть крыса, кстати, напишите в комментариях. И сейчас я вам покажу мою крысинку. Вот он, постоянно чихает. Он просто вот постоянно чихает. И я не знаю, что с ним делать. Короче, вы, наверное, видели или нет. Я не знаю, что делать. И, пожалуйста, напишите мне в комментариях. Очень буду вам благодарна. И всем пока.